Если я не ошибаюсь, вам письмо приглашения пришло, так? Да. От Алашева. На юбилей Чикатуева. Ну это мы как хорошо это приехали раньше, попали на юбилей, день рождения Владислава Григорьевича Ацнеба. Ну, сейчас это все расскажем. Да, Не забывайте. Ну это через что мы прошли. Добрый день. Очень приятно вас приветствовать в нашем офисе обособленного подразделения Международного объединения содействия развитию абазино-абхазского этноса Алашара. Большое спасибо, что вы уделили нам внимание, согласились выйти с нами в прямой эфир. Это наша постоянная рубрика. Наблюдайте за ней. Очень много приятных, интересных собеседников у нас бывает. И сегодня мне посчастливилось побеседовать с вами Амиран Зугов, сотрудник пресс-службы организации Алашара. И с вашего позволения, давайте я вас представлю нашим гостям. Дорогие друзья, у нас сегодня делегация Абхазского государственного университета. Они все представляют филологический факультет университета. И давайте начнем, наверное, по старшинству. Руководитель делегации – это декан филологического факультета Абхазского государственного университета. Мне также сказали, что вы связаны с языковой политикой. Вот к этому еще председатель комитета. Спасибо большое. Батал Антипович Хагуш, вот ближе ко мне сидит. Идем дальше. Старший преподаватель, заведующий кабинетом имени Владимира Платоновича Анкваб Ахра Владимирович. Добро пожаловать. Аспирант-литературовед, я так записал для себя, Инал Гицба. Мы с вами уже побеседовали, очень-очень интересный человек. Идем дальше. Девушки. Девушки у нас студентки Абхазского государственного университета. Ближе к нам сидит студентка 4-го курса филологического факультета Абхазского государственного университета Хашик Сария. И студентка 2-го курса Дороселия Милена. Добро пожаловать. К вам у меня будут самые, пожалуй, эмоциональные вопросы. Но начнем мы, наверное, с Баталом Антиповичем. Батал Антипович, скажите, пожалуйста, поскольку мне известно, к вам пришло письмо с приглашением посетить мероприятие, посвященное 80-летию со дня рождения, скажем так, абазинского поэта и писателя Микаэля Чикатуева. Вот расскажите, пожалуйста, как это было, как принималось решение о поездке, как формировался ваш состав делегации, как вообще сама поездка проходила, по приезду, какие мероприятия вы посетили. В целом, вот вкратце немного распишите о своем приезде и то, чем вы занимались на нашей земле, в нашей республике. А потом уже я буду адресно дополнять наше интервью вопросами. Спасибо за приглашение. В первую очередь нас пригласили на юбилей Микаэла Чикатуева, на 80-летний юбилей. Но мы узнали, что за день до юбилея день рождения Владислава Григорьевича Ацнеба отмечают в Карапагу. Да, Карапагу. И мы приехали за день раньше, посетили эту школу, образовательную школу. Нам было приятно увидеть детей. И так получилось, что Владислава Григорьевича Ацнеба знают дети. Понимаете, это когда старшие знают, мы все прошли через войну, через все, понятно, но сами дети знали его, и уголок был посвящен Владиславу Григорьевичу Ацнебу. Мы, приехав сюда, взяли с собой все издания, которые были выпущены в Абхазии за последние 2-3 года, и в подарок дали им, и помимо этого и серебряную монету Владислава Григорьевича Ацнеба подарили мы им на память. Это было приятно, и дети такой концерт устроили, и нам было приятно. Мы тоже выступили, показали, что не только в области взаимодействия, но и в области политики он был человек гениальным. Он не был только абхазцем, он был кавказцем по душе. Он стремился объединить Кавказ.
и говорил, что все кавказцы должны иметь свое государство. Это человек, который действительно боролся за это, и я думаю, что он много чего добился. Когда, как сказал Борис Пастухов, знаете вы его, в те времена он был замминистра иностранных дел России, он, выступая, говорил, что удивительно, говорит, это такой человек интеллектуальный, говорит, человек, который видел впереди все, говорит. Мы, говорит, не верили, что Абхазия получит суверенитет, говорит, а он всегда верил, говорит. Он верил и шел вперед, говорит. И это произошло, и это мы тоже и сказали, что вот так, если к чему-то стремишься, ты придешь к этому. Этот первый день после этой школы, на второй день мы встретились уже в Карапаго с населением. Нам этот аук очень красивый, ребята все замечательные нас встретили. Благодаря, конечно, Алашере, который, я всегда говорю, рад, что у нас есть такой человек, как Мурат, который может пригласить и нас вел с теми людьми, которые были связаны с Микаилом Чикатуевым. Микаил Чикатуев приезжал в Абхазию, я был еще студентом второго курса, он у нас читал, проводил вечера, и мы с удовольствием слушали его. Я уже с детства его знаю и очень уважаю, любил, потому что этот человек не просто поэт, он патриот своего дела, он от души все идет у него, и даже его стихи говорят о том, что он человек Кавказа, он человек души, он даже выше ваших кавказских гор, чтобы вы знали. И когда мы узнали, что его имя, хотят связать только с одним классом, мы чуть нам не по себе стало, потому что такой человек должен, извините, пожалуйста, или память ему должны поставить. Этот человек заслуживает, чтобы его имя звучало везде. И, конечно, выступил Ахра Тваб с докладом, стихи прочли, его стихи переведены на абхазский. Я думаю, что юбилей провели очень шикарно, нам посчастливилось присутствовать на этом юбилее. И на третий день мы вот сегодня посетили уже Псыш, школу посетили, пообщались с колледжем, руководителем колледжа. И нам очень было приятно пообщаться с детьми, которые, к сожалению, сказать, в ауле больше говорят на базинском, чем здесь у вас в городе. Это чувствуется, потому что когда я начал в ауле разговаривать на абхазском, они меня понимали. Я чувствовал, что они понимают меня. А здесь я почувствовал, что не очень-то понимают. Мне пришлось поговорить на русском. Ну ничего страшного, я думаю, что мы в первую очередь хотим, чтобы, почему поприсутствовали в этих школах, потому что мы хотим, чтобы школьники, закончив эти школы, приезжали в Абхазию, чтобы